Здравствуйте, уважаемые слушатели! Ядром терапевтического вмешательства в позитивной психотерапии является пятиэтапная стратегия лечения. Главной точкой ее терапевтического приложения выступают актуальные и базовые способности в любви и познании. Именно на их позитивной интерпретации строится весь терапевтический процесс. Проблемы, симптомы и даже соматические заболевания могут интерпретироваться позитивно. Авторы позитивного подхода рекомендуют нам перечень интерпретаций, согласно которым, к примеру, алкогольная или наркотическая зависимость рассматривается как способность человека с помощью химического стимулятора временно сделать конфликт переносимым. Иногда позитивные терапевты называют это способностью согреть себя изнутри при отсутствии тепла извне. Для того, чтобы избавить человека от зависимости, следует удовлетворить его потребности в любви и принятии. Нерешительность, амбивалентность – это способность не принимать окончательного решения. В основе, возможно, лежит потребность в безопасности. Ожирение – способность доставлять удовольствие и восполнять дефицит внимания при помощи еды. Психосоматические симптомы – способность телом говорить о том, что в данный момент нет других средств справиться с конфликтом. Распущенность – способность игнорировать принятые нормы или противостоять им. Для человека, не имеющего специальной подготовки, понятие способности содержит некоторую неопределенность. Способности не всегда можно наблюдать или измерить непосредственно. Несмотря на то, что они реальны, человек и его окружение их не обнаруживает. В решении педагогических ситуаций нам необходимо не только обнаружить скрытые способности, но и предвидеть то, какими они могут стать. При позитивном подходе к проблемам обучения и воспитания, основываясь на методы позитивной психотерапии, необходимо исходить из способностей конкретного субъекта общения. Для большего понимания информации рассмотрим это на примере традиционного и позитивного подходов к решению проблем. Практически это может выглядеть следующим образом. Возьмем, к примеру, такое распространенное в школьной среде явление, как неуспеваемость. Традиционно оно рассматривается как лень, торможение деятельности, невыполнение, отсутствие усердия в деятельности, слабая воля. Что хочет сказать нам бессознательное о причинах лени? Для чего она нужна ученику? Какой ресурс в ней заложен? Интерпретируя позитивно, мы обнаруживаем, что неуспеваемость – это способность избегать требований, достижений, отсутствие интереса, недостаток физических сил. Что необходимо предпринять учителю или родителю? Во-первых, выяснить, нет ли проблем со здоровьем, отдыхом, режимом, а далее заинтересовать ученика, выявив область его интересов. Не менее проблемным для учителя является нарушение дисциплины, под которым принято понимать психологическое отрицание внешних авторитетов, сочетающееся с эмоциональными вспышками в виде гнева, дерзости и тому подобное. Позитивная же интерпретация позволяет видеть в этом акте неповиновения способность своим поведением сказать «нет». Давайте вместе подумаем, какую потребность может испытывать конкретный нарушитель порядка. В последнее время в школьной среде участились случаи, связанные с детской агрессией, которая традиционно рассматривается как воинственность и жестокость. Позитивно трактуемая агрессивность – это способность спонтанно, эмоционально и расторможенно реагировать на что-либо. Девиантное поведение – непослушание, уход из дома, бродяжничество, злоупотребление спиртными напитками, аутоагрессия с позиции позитивного подхода есть не что иное, как способность привлечь к себе внимание. Даже суицидальное поведение, покушение на собственную жизнь имеет позитивное истолкование и рассматривается как способность изменить свое местонахождение в жизни. При такой интерпретации становится понятным тот факт, что суицидент крайне не удовлетворен тем местом, в котором находится в настоящее время. Первоочередной задачей окружающих его людей является помощь в изменении данного места или отношения к нему. Учителю часто попадаются упрямые ученики, не желающие подчиняться установленному порядку. И только некоторые из педагогов, мыслящих позитивно, могут обратить внимание на упрямство их подчиненных как на способность возражать авторитетам. В подростковом возрасте причиной частых конфликтов являются акцентуация характера их участников. Традиционная интерпретация акцентуации
Это выделение каких-либо свойств личности на фоне других, ведущие к деформации характера и межличностных отношений. Позитивная интерпретация – это способность к оригинальному стилю поведения. Кто из нас не огорчался по поводу чрезмерной болтливости ученика на уроках? А что, если это способность избежать одиночества, за которой скрывается неудовлетворенная потребность в любви и принятии? Мы любим отважных героев, о которых сложено много песен, написано огромное количество художественных произведений. Однако подростки часто скрывают свои страхи, чтобы не стать посмешищем в глазах сверстников. Но если посмотреть на трусость как способность избегать угрожающих ситуаций, то трус сразу превращается в мудрого человека, не желающего рисковать собственной безопасностью, если того не требует ситуация. Вы, наверное, уже обнаружили, что за каждой способностью скрывается потребность в чем-либо. Традиционно учитель борется со способностью. В позитивном подходе учитель обнаруживает потребность, порождающую ту или иную способность, находит способ удовлетворения актуальной потребности. Что же происходит со способностью? Она сама по себе исчезает, так как потребность в ней уже удовлетворена. При помощи позитивной интерпретации поступка мы имеем дело не с констатацией факта, своего рода диагнозом, а с изменением точки зрения на проблему, которая помогает увидеть пути ее разрешения. Спасибо за внимание.